Касаемо храпа, должен сказать, что 50% приходящих пациентов с такой жалобой, это ронхопатия называется, избавляется от храпа только после того, как мы промоем им хорошо пазухи носа. Носовое дыхание восстанавливается ночное, храп исчезает. Второй половине, или большей части второй половины, которым не помогает этот метод, или у них нормальное носовое дыхание, помогает криотерапия. Так что приходите, будем смотреть и решать, поможем мы вам или нет.